Мне точно нужна промывка двигателя, спрашивают. Ответ – не всегда. Но если ты недавно купил авто с пробегом, не менял масло 15 тысяч, лил все подряд от «Газпрома» до ведра у друга, тогда да. Промывка – это не шампунь, это способ удалить старый нагар, который может убить свежую смазку. В GT Oil мы делаем промывку только когда есть основания. Без навязать может надо. Покажем состояние старого масла, проверим фильтр и уже потом предложим. Пиши в комменты, промывали хоть раз двигатель. Узнаем, сколько нас. А хочешь по факту? Заезжай. Промоем, если нужно. Не тронем, если не надо.